Почему супружеские пары разбегаются после бурного секса в разные спальни? Как вы думаете, почему? Потому что кто-то один храпит, а может быть и двое. Вот попробуйте уснуть, когда один храпит бесконечным образом, как будто самолет взлетает, да, как будто стоишь прямо на аэродроме, да, и тут такая полоса, и взлетает самолет. Это такой храп бывает. Так вот, решение есть, да. Для того, чтобы вот, поправить такую ситуацию, можно пропить органический магний, который, по которому есть прекрасные отзывы, что храп, именно храп проходил. Более подробно я рассказываю в своем клубе, в который можно попасть, написав мне о разных видах продукции, которые помогают восстановить наше здоровье.